Все новые дома оперативно принимаются на баланс фонда капитального ремонта, и через 8 месяцев их жильцы получают первые квитанции. Многоквартирные дома микрорайона Новый в Яндере в эксплуатацию ввели в 2012-м. И с тех пор жители числятся как злостные неплательщики. Суммы долга на квитанциях разные – от 5 до 15 тысяч рублей. Собираемость платежей составляет около 10%. Открывать двери никто не спешит. Сегодня сотрудники фонда капремонта устраивают рейд, чтобы проинформировать жильцов о необходимости платить за счета. Ну, там еще квартира 3000. Квартира моя лежит. 46. 46. Попад, да, ман будет именно капремонта на долгий дом, да, информацию довести, долги за капремонта именно информирование, пожалуй. В среднем собираемость платежей в Ингушетии составляет 30%. Важно, что собранные средства могут быть истрачены только на ремонт этого конкретного дома. Туда входит замена электропроводки, ремонт крыши, лифта, подвальных помещений, фасада, а также фундамента. По программе то, что у нас числится, ни один срок не был нарушен. Все виды работ, которые были запланированы в соответствии с графиком, они все сделаны. Кстати, если человек покупает квартиру с долгами, то погашать их придется уже новому собственнику. Жильцам, которым бесполезно проводить разъяснительную работу, фонд капремонта намерен разговаривать через суд. Если он злостный неплательщик, то в любом случае он подается в суд. От 5 тысяч это уже в суд подаем. Есть также льготы, можно воспользоваться человеком, чтобы облегчить себе взносы. Там все, допустим, 50% это инвалиды первой, второй группы, репрессированные тоже от 70%. Люди это уже 50%, как сказать, скидка не идет, там идет компенсация. Сейчас тариф за капитальный ремонт составляет 6 рублей 30 копеек за 1 метр. То есть за квартиру в 100 квадратных метров придется заплатить 630 рублей. Сделать это можно и не выходя из дома. На квитанции есть штрих-код. Так оплату можно провести через приложение в телефоне. Хава Газикова, Мухаммед Белакиев. Новости 24.